пьянки жестокие. Собираемся куда? Вот смотри. Есть. Ох, блядь, ты что, Свет? Блять, я ушел от него. Не стал. Блять. Почему хочется травматику? Покажут, куда едет. Дошки мою. Ай-ё! Ой. Оба. Тихо. Чем сам? Опа. Ой, Есть. я нифига вам. А этот придурок, глянь, ему уже. Ёбаный, блядь. Ух, как он его лихо, блядь. Заскочил на коня, блядь. Пиздец, смотри, в стекло прям влетел нахуй. Для всех русское радио представляет. Эх, блядь, 22 ноября в Кремле. Опа. Это вот что-то придурок. Все, слушай. Ух ты! Женя, стой, Женя. Ёбана в рот. И оказался на необитаемом острове. Он терпел без еды. Опа. Ебать. Ой, я себе видел.
się stało? Jezus Maria, a cóż to się stało? No to wszystko było dobrze.